Что касается э, летних, летних учений э, Белоруссии и РФ, которые должно, было, должно начаться, очевидно, через несколько недель, многие, э, как так сказать, аналитики э, предупреждали заранее о том, что эти учения могут превратиться вовсе не в учение, а в очередное как бы направление удара на территорию Украины. Есть какие-то данные, что там может произойти, потому что там скапливается ну, такая массивная группировка на эти учения? Да, э, все признаки есть того, что учения «Запад-2025» пройдут с использованием большего количества личного состава и техники. При этом, как об этом заявлял президент Украины Владимир Зеленский, и Лукашенко, опасаясь для себя повторения русского сценария, их максимально эти учения отодвинул от украинской границы. Зеленский заявлял о том, что если будут признаки того, что эти учения будут использованы для маскировки подготовки вторжения с территории Республики Беларусь, мы без всяких колебаний начнем нашу превентивную операцию, нанесем удары. Поэтому, очевидно, Лукашенко и его разведка располагают на информации, будучи предупреждена о подобном сценарии, перенесла эти учения максимально близко на север к границе с Литовской республикой. И мы видели заявление наших западных партнеров, в частности, разведки Германии, БНД, относительно того, что учения 2025 могут использованы быть для сценария гибридной операции против государств Балтии. При этом в первую очередь речь идет не о Литве, а о Латвии об Эстонии, как два государства с максимально высоким процентом русскоязычного населения. Как об этом предупреждает шеф немецкой разведки Бендер, все может пойти по так называемому э, крымскому сценарию. По крайней мере, это может касаться Эстонии, два города, Нарва и Кохтлоярово, приграничные. Вот с большим процентом русского и русскоязычного населения поражение под чужим флагом, опять же, зеленые... Балтийского государства. Поэтому э, мы, крайне внимательные наши партнеры по НАТО, следим за подготовкой э, э, этой, э, этих учений. И на данный момент то, что вызывает наибольшее скажем так, количество вопросов, э, это слишком раздутый масштаб. Зачем так много условий, когда Россия ведет войну против Украины? Зачем так много э, разворачивать войск в ходе проведения данных э, мероприятий, если не ставится цель их используем в качестве маскировки для дальнейшей агрессии. Поэтому опасность, конечно же, есть и она будет расти. А что вы как военный специалист можете по этому поводу добавить? То есть там реально реальная угроза, потому что ну там Латвия долго и это может случиться буквально там через месяц практически. Поэтому мы все тут волнуемся. Ну ситуация заключается в том, что Основная угроза, конечно, представляется именно для Латвии и для Эстонии. Согласно последних опросов, которые я видел, в количество русскоязычных и русских в Латвии впервые за долгие десятилетия превысило количество русских и русскоязычных в соседней Эстонии. Долгое время было наоборот, но в силу там каких-то миграционных процессов сейчас Латвия находится на первом месте и конечно у российских спецслужб крайне высок соблазн использовать это население часть из которого вы можете не сомневаться какая то часть ну, конечно меньшая но тем не менее она будет способствовать действиям э, российских диверсионных групп и российских спецслужб как бы не хорошо им не жилось как бы они не чувствовали себя в безопасности но в любом случае какая-то часть этого населения и так было точно то же самое в Украине, когда, казалось бы, люди уже живут 30 лет в своей стране, они уже должны были чувствовать себя гражданами Украины, но э, в силу определенных причин, в основном это люди, так или иначе, имевшие отношение к советской армии, как бы, или какие-то отставники, либо члены их семей, они являются наиболее благодатными для вербовки и для работы на спецслужбы. Также еще одна уязвимая категория граждан — это подростки. Казалось бы, Россия настолько сильно втянута в войну с Украиной и должна бросать все ресурсы своей разведки именно сюда, но нет. Именно российская военная разведка, ГРУ, имеет достаточно разветвленную сеть своих агентов. И мы видим, что они работают с двумя категориями их граждан, и граждан иностранных государств. Первое — это преступные элементы, которых они вербуют через социальные мессенджеры, в первую очередь через Телеграм. И вторая — это подростки. Причем вербуют их даже в благополучных странах Западной Европы. Недавно мы видели гражданин Канады, подросток, ему, если не ошибаюсь, 14 лет. Он сам сдался властям в Польше, поскольку он был завербован российской разведкой, и перед ним ставилась задача фотографирования военных объектов, проводить фотофиксацию на территории Польши и сообщать своим российским. Тарас, так вы немножко оборвались на подростках, с которыми работают спецслужбы. Да, недавно был случай, когда российские спецслужбы завербовали 14-летнего подростка гражданина Канады, его задачей было фотографирование военных объектов на территории Польши. Испугавшись ответственности, он сдался польской контрразведке и об этом случае писали широко, освещали эту историю в западные СМИ. Поэтому вот эти две категории, криминальные элементы и подростки, это наиболее уязвимая категория для вербовки российскими спецслужбами. Поэтому, конечно же, родителям в том числе граждан Латвии, нужно крайне пристально следить за поведением своих детей, отмечая какие-то, скажем так, необычные изменения в их поведении и необходимо на них тут же реагировать, задавать детям вопросы. При этом цена, ну, скажем так, предательства, в которое могут втянуть несовершеннолетнего, она может быть совершенно смешной. Для вас там 100, 200, 300 евро. Ребенку могут предложить, но для него это большие деньги вот, а ответственность и цена, которую он заплатит, она будет совершенно не, несоизмерима. Я думаю, что если все это сработало для граждан Великобритании и Канады, которые вовлекали в эту преступную деятельность, это точно так же сработает и для латвийских подростков. Поэтому, еще раз повторю, этому нужно уделять максимально э, влияние, тем более сейчас летние каникулы, дети находятся чаще сами по себе, в своих компаниях, у них есть потребности, какая-то потребность в карманных деньгах, вот, и я здесь не нагнетаю, я еще раз говорю, что этому необходимо уделять крайне пристальное внимание. В первую очередь, самим родителям. Ну и э, соответствующим, скажем так, э, если они занимаются в каких-то спортивных секциях, кружках, летних, они, конечно, тоже должны следить за поведением тинейджеров. Что касается тинейджеров, тоже понятно. А вы как человек с опытом, что бы вы вообще посоветовали людям, которые живут в таких вот районах, на которые могут, условно говоря, появиться зеленые человечки, в том числе, там, ну, допустим, Латгалия, Даугавпилс, и как сейчас нужно себя вести жителям тех районов? Вы знаете, я недавно был гостем Латвии. Я участвовал в саммите дронов, который проходил в Риге по приглашению Министерства обороны Латвии. И у меня была возможность сравнить. Я наблюдаю ситуацию в Латвии еще с советских времен. Первый раз я оказался в Латвии в далеком 1986 году. А затем я приезжал практически регулярно с момента обретения Латвии независимости. Ну, я приезжал практически каждый год, там максимум два, и видел ситуацию, вот. сейчас то, что меня порадовало, э, ситуация до 2022 года намного более высокий уровень сознательности граждан. И вот и в первую очередь я вижу то, что многие э, латвийские граждане охотно идут в подразделения национальной гвардии, то есть это аналог украинской территориальной обороны. Поэтому необходимо безусловно готовиться. Вот если вы не готовы или не хотите участвовать в подразделениях добровольных таких как Национальная гвардия и быть офицером резерва, вы можете пройти для себя курсы тактической медицины. Это вам в любом случае поможет, поскольку часто вопрос жизни и смерти – это вопрос нескольких минут. Правильно наложить турникет, правильно определить, скажем так, поражение тех или иных органов, это позволит спасти жизни и вас, и ваших близких. Также крайне важным является создание какого-то минимального резервного набора медикаментов, продуктов и воды, которые необходимо держать в легко доступном, но в то же время безопасном месте. То есть подвал или, как минимум, если у вас нет подвала, первый этап, вот, который поможет каме. Также украинский опыт обязательно держать заряженными какое-то количество пауэрбанков. Ну, если у вас есть возможность, там, генератор это еще лучше поможет. Ну, а самое лучшее это, конечно, заботиться о безопасности самому. То есть необходимо создать какое-то элементарное убежище. лучше. Да, и если вы живете в приграничной полосе, в первую очередь вам необходимо создать минимальный запас продуктов воды и лекарств в легко доступном и безопасном месте. Если вы живете в частном доме, попытайтесь оборудовать для этого подвал, либо первый этаж. Ну и желательно, конечно же, оборудовать какой-то вариант личного бомбоубежища, лучше всего для этого подойдет какой-то, скажем, подвал, или что у вас может там находиться, для того, чтобы вы и ваши близкие могли безопасно находиться там в течение нескольких часов. И, конечно же, обязательно пройти курсы тактической медицины, подготовиться, поскольку часто вопрос в результате полученного ранения, вопрос сохранения жизни, это вопрос нескольких минут. Ну что же, Тарас Березовец, Березовец, майор ВСУ, сегодня был с нами на связи. Большое вам спасибо и до, следующего, до следующей встречи. Спасибо большое. Спасибо.